знал, что дельфины настолько умные, что дают друг другу имена? А еще они спасают людей чаще, чем спасатели. Подпишись, чтобы узнать больше о потрясающих существах. Погружаемся. Дельфины – гении подводного мира. У них есть свой язык, которым они общаются с помощью щелканья и свистов. Причем у каждого дельфина есть уникальный свист-имя, и они помнят его даже спустя годы. И да, они умеют узнавать свое отражение в зеркале. Настоящие философы морей. Дельфины – настоящие герои. Они многократно спасали людей от акул, подталкивая их к берегу или создавая защитное кольцо. И это не случайность. Они инстинктивно понимают, что человеку нужна помощь. Кажется, дельфины знают, как завоевать титул самых заботливых существ на планете. И самое крутое – дельфины обожают веселиться. Они играют не только с мячами, но даже с пузырями, которые сами выпускают. Дельфины издают звуки, похожие на смех, когда играют или радуются. Это не только мило, но и показывает, что у них развита эмоция радости. Дельфины – это умные, добрые и невероятно веселые создания. Мир под водой точно был бы скучнее без них. Как думаешь, заслуживают ли они звания самых удивительных обитателей океана? Если вам понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь. Впереди еще больше интересного.